Кровавый водопад, Антарктида. Внешне водопад выглядит так, будто земля над ним буквально кровоточит. На самом деле из ледника вытекает красная жидкость, которая падает с высоты пятиэтажного дома и попадает прямиком в море. Такое можно увидеть лишь один раз в жизни, не так ли? Этот феномен объясняется тем, что красная жидкость представляет собой поток с высоким содержанием оксида железа, вытекающий из соленого озера, которое находится под толщей ледника. Стоит сказать, что кровавый водопад доказывает, что жизнь может существовать даже в самых суровых погодных условиях.